Скорее всего, вы слышали о таком понятии, как стокгольмский синдром. И, может быть, даже что-то об этом знаете. Иногда люди склонны даже романтизировать этот термин, представляя в своей голове сказку наподобие «Красавицы и чудовища». Но что это на самом деле? Откуда взялся этот термин? Почему происходят подобные ситуации? И насколько они распространены? Давайте разберемся в этом. В 1973 году группа преступников захватила банк в Стокгольме, столице Швеции. Они взяли в заложники 4 людей, которых несколько дней держали в маленькой комнате, без возможности сдвинуться с места, и угрожали убийством за малейшую оплошность. Однако, когда полиции удалось их освободить, выяснилось, что заложники совершенно не злятся на своих мучителей и даже отказываются свидетельствовать против них в суде. Напротив, они были благодарны им за то, что те иногда разрешали им совершать минимальные действия, такие как просто двигаться. И это хорошее отношение заставило похищенных людей начать испытывать симпатию к своим похитителям. Криминолог и психиатр Нильс Бежеро, исследуя этот случай, назвал его стокгольмским синдромом. Он выяснил, что в ситуациях, когда жизни человека угрожает опасность, его инстинкт самосохранения запускает весьма интересную реакцию – привязанность, вследствие которой жертва начинает всецело доверять своему мучителю. Ведь проявление симпатии к агрессору снижает риск быть убитым или пострадать от его действий. То есть, когда человека берут в заложники, похищают или угрожают во время ограбления, это огромный стресс, от которого психика вынуждена защищаться в течение длительного времени. В этот момент мозг решает, что вместо того, чтобы испытывать болезненные эмоции и негативные чувства, можно включить механизм, который позволит испытывать позитивные чувства к агрессору и снизить уровень стресса. Так что стокгольмский синдром – это никакое не расстройство или заболевание, а вполне естественная реакция психики на сложную стрессовую ситуацию. Стокгольмский синдром может возникнуть не только в ситуациях, угрожающих жизни человека, но и в случаях угрозы свободе и целостности личности. Например, у жертв сексуального насилия, торговли людьми, дискриминации, террора, а также политического и религиозного притеснения. Однако эта реакция не возникает спонтанно. Почти во всех случаях стокгольмского синдрома похититель должен проводить время со своей жертвой лицом к лицу, разговаривать с ней. И чем больше жертва узнает своего обидчика, тем больше она начинает видеть в нем человека, а не преступника, понимать его, входить в его ситуацию, сочувствовать и симпатизировать. А малейшие признаки проявления доброты расценивать как милосердие или даже проявление любви к себе. Именно поэтому в отдельных случаях у жертвы может возникнуть ощущение, что она не сможет даже выжить без своего похитителя. Хорошая новость заключается в том, что у большинства людей, оказавшихся в заложниках, стокгольмский синдром не развивается. По статистике, 92% людей в подобных обстоятельствах не проявляют никаких чувств к своим угнетателям. Однако таких случаев все еще очень много, а потому их не следует сбрасывать со счетов. Каждый человек по-своему реагирует на ситуации, угрожающие его жизни и здоровью. Однако были случаи, когда привязанность жертвы к похитителю заходила очень далеко. Например, Наташа Кампуш, австрийская писательница и телеведущая, которую похитили в возрасте 10 лет и долгих 8 лет держали в плену в подвале, избивая и унижая,
После смерти своего обидчика она хранила его фотографию в бумажнике и даже купила дом, в котором он ее удерживал. После того, как внучку американского миллиардера Уильяма Хёрста захватила террористическая группировка, требовавшая за нее выкуп у родственников и властей, девушка, подвергшаяся физическому и сексуальному насилию, в конце концов решила присоединиться к группе своих новых друзей и вместе с ними больше года совершала нападения и ограбления, пока не была арестована. Мэри МакЭлрой, дочь судьи, была также похищена с целью выкупа еще в 1933 году. После того, как ее спасли, а похитителей арестовали, она пыталась оправдать и защитить их, указывая на то, что в плену с ней обращались очень хорошо. Она навещала своих похитителей в тюрьме, общалась с их родственниками и в конце концов покончила жизнь самоубийством, оставив записку, в которой говорилось, что 4 ее похитителей были единственными людьми, которые не считали ее дурой. Она попросила дать им шанс, а своей смертью пыталась уберечь их от смертной казни. Как ни странно, когда человек оказывается на свободе и перестает быть зависимым от агрессора, его привязанность и позитивное отношение быстро проходят. Он будто просыпается и стряхивает все эти эмоции. То есть стокгольмский синдром – это всего лишь временная деформация личности и мировоззрения. Эта деформация не пускает корни глубоко в психику человека. Она достаточно поверхностна. Безусловно, последствия остаются в виде психологической травмы. Однако сама привязанность к конкретному человеку исчезает. Психологическую травму можно проработать с помощью методик лечения посттравматического стрессового расстройства и когнитивно-поведенческой терапии, во время которой пациент отмечает свои негативные эмоции и мысли, связанные с травмой, и замещает их на более позитивные и конструктивные, что помогает ему вернуться в нормальное психологическое состояние. Наша психика скрывает множество тайн и загадок. В ней спрятаны механизмы, которых логически быть вообще не должно. Но иногда такие странные механизмы включаются и помогают нам выжить или сохранить себя в определенных обстоятельствах. Если вы знаете о подобных случаях или о способах их исцеления, пожалуйста, напишите об этом в комментариях. Давайте вместе создавать психически здоровую и счастливую нацию. Спасибо за просмотр видео.